Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:15, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода все такая же. Я думала, сегодня, конечно, будет теплее, но нет, сейчас на моем градуснике 21 градус. В принципе, то же самое, что и в предыдущие дни. Теплая, весенняя, можно сказать, даже летняя погодка. Сегодня утром заикнулась за стрижей. Многие написали, что стрижи уже прилетели, и прямо утвердительно написали, что прилетели в наш город, но у нас во дворе по-прежнему нет. Я уже, честно скажу, начинаю переживать. А вдруг они к нам не прилетят? Ну нет, сегодня выходила несколько раз на балкон, смотрела в небо, нет стрижей. Куда они прилетели, непонятно, и почему не прилетели к нам. Буду ждать. Что у нас по обстановке? Обстановка сегодня была не очень спокойная. Были взрывы, и, по-моему, эти прилеты были в нашем городе. Честно скажу, я не смотрела еще информацию, но было громко. Андрей сегодня съездил на кладбище, и вы знаете, когда было два взрыва, мне как раз показалась та сторона, где был Андрей. Стала ему звонить, а он еще и не брал трубку. Оказывается, он телефон оставил в машине. Приехал домой, то есть не приехал, а он мне потом перезвонил. Слышал и свист, как летело это что-то, которое потом взорвалось. Вот. Но, слава богу, все нормально. Андрей дома, поубирал. Правда, не везде. Схватила спина. Уже не молоденький. Так что немножко отойдет. Наверное, потом поедем вдвоем. Как-нибудь я ему буду помогать. В общем, вот такие дела. Ну, хоть где-то что-то да поубирали. Конечно, и это сейчас не самое главное, и наши ушедшие родственники не обидятся в такое-то время, да, под свистами этих ракет или не знаю чего, что-то делать, а не дай бог прилетит в то место. Ну, вот так вот и живем. Во всем остальном все в городе продолжает работать, транспорт ездит, ну, наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Картину многие спрашивают об этой мозаике. Давно я ее не показывала. А что показывать? Остался кусочек, и я никак не могу ее закончить. По чуть-чуть, каждый вечер, но это чуть-чуть, оно все равно много. Делаю. Надеюсь, что скоро-скоро я ее уже закончу. И, конечно же, больше с мозаикой, честно сказать, связываться не буду. Это не мое. А вот вам и пожалуйста. Светит солнце, и пошел дождь. Смотрите, да какой еще не маленький. Тучка, видно, нашла. С одной стороны солнце, с другой стороны туча и дождь. Как летом. Красота. Друзья, ко мне обратился человек, скажем так, за помощью. Первый раз он обратился с просьбой организовать сбор на лечение. Тогда я ему написала, что сборами я не занимаюсь. Этот человек на меня обиделся. Сейчас он обратился второй раз, и я ему, в принципе, ответила то же самое, но сказала, что все, что я смогу сделать, это рассказать о его болезни и разместить его видеообращение и его реквизиты. Не смогла я пройти мимо. Я нашла время и проверила, то есть почитала документы, выписки, которые он предоставил. Нашла во многих группах его объявление, то есть о помощи. Хочу и вам рассказать. Это наш земляк, он из Славянска. Имеет статус ВПО, по известным всем причинам выехал с семьей в Днепропетровскую область. Работал на нашей Краматорской ТЭЦ. У него обнаружили онкологию. Прошел уже
химиотерапию, после которой довольно-таки сильно пошатнулось здоровье. Теперь ему нужно восстановить организм, и будет следующая химиотерапия. Потом будет решаться вопрос об операции. Конечно же, у семьи средств на это все нет. Все мы знаем, какое сейчас время. Но мы остаемся людьми, и я так думаю, что невозможно пройти мимо. Конечно же, сейчас тяжелое время, сейчас очень много людей болеют, остаются без домов. Все это я прекрасно понимаю. Но на то мы и люди. Кроме нас самих, вы же понимаете, что никто никому не поможет. И знаете, я так сидела и подумала, не дай бог никому остаться один на один с такой страшной болезнью. Поэтому я прошу, конечно, своих подписчиков, кто сколько может. Я знаю, что у большинства сейчас нет средств, но кто сколько может. 5-10 гривен. Давайте поможем этому человеку, тем более, что у него есть шанс побороть эту страшную болезнь. Ссылку на его видеообращение, номер карты я оставляю в описании под этим видео. Также я оставляю ссылочку на наш телеграм-канал, где есть фото всех документов, выписок его болезни. Давайте, друзья, не пройдем мимо. Я мимо пройти не смогла. У этого человека еще ребенок 12 лет, которого нужно ставить на ноги в такое время. Я думаю, те, кто из нашего города, кто из Славянска, много людей узнают этого человека. И надеюсь, что сможем сплотиться и хоть как-то помочь ему. Спасибо заранее всем огромное. Ну вот покажу вам. Видите, вот остался нижний кусочек. Все. Совсем вроде бы чуть-чуть, но посмотрите, сколько еще нужно выложить мозаики. В общем, надо взяться конкретно и за несколько дней закончить. Иначе я ее никогда не закончу. Смотрите, красота какая. Ну вот все никак. Попробую сегодня, завтра побольше выложить, если, конечно, смогу. Если ничего мне не помешает. У меня столько дел вечером, особенно связанных с мамой. На мозаику остается самое большее это час, а то и полчаса. Поэтому все так долго. Только говорила вчера, что не хочется ни борщей, ничего такого. Вы знаете, сегодня так захотелось борща. Давно я не варила. И у меня сегодня борщ. Такой он мне показался вкусный. Хотя, как обычно, не на бульоне, а на воде. Но он очень вкусный получился. Так что сегодня отвела душу. Замочила фасоль и горошек. Замочила вчера. Набухло все. Ну, еще не проклюнулись росточки. Хотя уже вот-вот. Смотрите, это около суток. Ну, я думаю, завтра уже будут росточки, и тогда буду сажать. Вот так вот. Начинаю заниматься посадкой. Вот она, красавица. Балкон сегодня открыли. Так она улеглась на своем любимом месте. А сама озирается, смотрит, прогонят ее или нет. Лежи уже, пока не холодно ж. Да, моя девочка. Не показала тебя сегодня утром уже. Твои поклонники пишут, а где Буся? А где Буся? Вот она, Буся. Целыми днями на балконе сейчас лежит, а вот теперь легла на порожке. Да, моя красавица, вот здесь ей нравится. Вот так. На данный момент, на эту минуту в городе, слава богу, все тихо, все сейчас спокойно, ничего нигде не слышно, только бьет дождик по подоконнику. Всем
конечно же, скорейшего наступления мира, добра. Всем терпения огромного, здоровья. Здоровье это сейчас тоже очень важно. Всем до завтра. Пока-пока.